Да, привет. Ты дома? А что, в гостях? А, понятно. Я хотел у тебя. Так мне надо, знаешь что, блузку? Блузку надо, блин. Есть у тебя блузка? Да. Юбка. Блузку, юбку мне надо. И помаду. Есть у тебя? Да, конечно, бля. Да, да. Поняла, хули, бля, поняла, бля. Всё есть? Поняла, бля. А чё я тебе звонил, трубку-то не брала? Да ты нахуй спалился-то, блядь, долбоёб ебаный. Она уже поняла, бля, она же не дура, моя женщина, бля. Ну он здесь спалился нахуй уже, всё, блядь. Пиздец, хуй. Я вас любил, любить еще быть может, да? А помадку дашь мне? Да. Чё? Да я с ней поговорю, бля. Она, короче, она не дома. Если бы Какая была разница, дома, блядь? она тебе да хочется. Говорить-то можно, блядь, А. хоть и не дома. Поговори с ним? Наташ. Ты с ним поговоришь? Он тебя хочет, блядь. Я Да? хочу тебя, я хочу На, тебя. поговори с ним. Пара-пара, оп, пара-пара, я! Че, у тебя есть помада-то, нет? Есть, хули? А блузка? А блузка? Блузка. А юбка? И все есть, хули? А юбка? И все есть. Ну, все-то езжай сюда. Нам надо это просто играть сценку. А у родни есть юбка и блузка, бля? И помада.